Топ-5 ошибок, которые могут повредить коробку автомат. Резко стартовать со светофора. Не нужно зажимать одновременно тормоз и газ, а когда загорается зеленый, резко стартовать. Не ждать, пока автомобиль прогреется. Автоматической коробке нужен прогрев не меньше, чем двигателю. Включать паркинг, не остановившись до конца. Включать его можно только при полной остановке. Буксировать автомобиль иногда можно, но на скорости до 35 км в час и на расстоянии не более 50 км. И часто переключать в нейтраль. На коротких остановках лучше не переводить селектор в положение нейтраль, а удерживать машину на тормозе.